Когда вы перестаете заглушать собственный голос в попытках быть понятыми, возникает нечто удивительное. Вы начинаете передавать миру свою суть без единого слова. Не нужно расшифровывать себя, чтобы кто-то начал вас уважать. Истинное почтение рождается не из логических доказательств, не из эмоциональных исповедей, а из тонкой, почти незримой вибрации, исходящей от вас, той, которую вы излучаете просто своим присутствием. Вам больше не нужно обосновывать свою значимость или уменьшать свое сияние ради чужого признания. Такое уважение приходит не через диалог, а через глубинное ощущение внутренней силы, которую невозможно имитировать. Это не борьба за внимание, а тихое утверждение себя в пространстве, как будто вы говорите миру: «Я есть, и этого достаточно». С этого момента начнется ваш путь к состоянию, где одобрение становится избыточным, потому что уважение уже встроено в саму ткань вашей сущности. Я приглашаю вас в это путешествие, от тревожного поиска к уверенности, от ожидания к излучению. Там, где ваша женская энергия не нуждается в представлении, потому что она ощущается раньше любых слов. Он это уловит. Он не поймет, как, но пройти мимо уже не сможет. Оставайтесь со мной до самого конца. Первый фактор – загадка, которая не раскрывается. Почему мужское уважение возникает, когда он не может полностью вас расшифровать? Когда мужчина не имеет полного доступа к вашему внутреннему «я», активируется его «да». Дело не в том, чтобы спрятаться, а в том, чтобы сохранить себя. Внутри вас есть сила, которая, если ее не даровать без разбора, становится притягательной. Это та часть вас, которую не каждый может прочитать, которой не каждый может прикоснуться, и которую даже вы не можете легко объяснить. Это та часть вас, которая не утруждает себя оправданием каждого молчания, которая не нуждается в одобрении, которая просто есть и есть во всей своей полноте. И вот откровение. Когда мужчина не может полностью вас расшифровать, активируется его «да». Мужское бессознательное не уважает то, что оно воспринимает как уже завоеванное. Оно уважает то, что бросает ему вызов, пусть даже неуловимый, чтобы подняться над ним, чтобы достичь его. Мы не говорим о манипуляции, сокрытии или намеренном создании недоступности. Мы говорим о защите души, о том, чтобы дать понять, что существует порог, который можно пересечь только осознанным присутствием. Чтобы показать, что вы здесь не для того, чтобы быть понятым кем попало, а для того, чтобы вас открыли те, у кого хватит смелости увидеть в вас свое отражение. Потому что, когда вы становитесь слишком открытыми эмоционально, энергетически и даже ментально, мужское начало не ощущает необходимости в улучшении своего восприятия. Но когда ваша вибрация представляет многослойность, тайну, священную тишину, тогда внутри него что-то пробуждается. Я расскажу вам реальную историю, которая прекрасно иллюстрирует эту концепцию. Одна женщина славилась своей хорошей вибрацией. Она была доброй, веселой и отзывчивой, но каждый раз, когда она встречала мужчину, что-то происходило. Сначала он проявлял интерес, искал ее, осыпал комплиментами, говорил, что она другая, но как только она начала полностью раскрываться, он отключился, не понимая почему, и со временем решил, что с ней что-то не так. Пока однажды, после особенно болезненного расставания, ее психотерапевт не сказал ей то, что потрясло ее до глубины души. Твоя проблема не в том, что ты слишком, а в том, что ты не умеешь устанавливать невидимые границы. Никакой тайны, никакой сдержанности. Ты слишком быстро раскрываешься эмоционально, и это не оставляет другому возможности тебя уважать. Эти слова разбили ее вдребезги, но в то же время восстановили. С тех пор она начала практиковать нечто иное – искусство сохранять свой центр. Она больше не объясняла каждое решение, не искала одобрения, не раскрывала все сразу, не из холодности, а потому, что поняла, что ее душа не должна быть открыта, как открытая книга, каждому. Перемена была разительной. Следующий мужчина, которого она встретила, не смог легко отдалиться, потому что впервые не понял ее до конца. И это заинтриговало его, соединило его с его самой инстинктивной частью, той, которая, как утверждает Юнг, пробуждается только тогда, когда женская душа перестает быть территорией свободного доступа и становится территорией священной. Теперь вы понимаете это.
Когда вы не отдаетесь полностью с первого приветствия, вы пробуждаете нечто гораздо большее, чем желание. Вы пробуждаете уважение, потому что уважение рождается из восприятия порога, а порог, по определению, не переступают просто так. Но для этого необходимо принять глубокую истину. Вы здесь не для того, чтобы быть комфортным опытом, вы здесь для того, чтобы быть опытом. Незабываемое. А незабываемое никогда не предсказуемо. Незабываемое никогда не раскрывается полностью. Это женщина, которая хранит свою тайну, которая не отвечает на каждое сообщение в течение нескольких секунд, которая не раскрывает все на первом свидании, которая не боится молчания, когда ей нечего сказать искренне. Эта женщина говорит без слов. Ты не имеешь ко мне полного доступа, просто потому что ты рядом. Тебе нужно быть бдительной, тебе нужно настроиться, тебе нужно проделать свою внутреннюю работу, чтобы суметь принять меня такой, какая я есть. И это заставляет его остановиться, заставляет его слушать внимательнее, заставляет дважды подумать, прежде чем уйти, потому что теперь он знает, что твоя душа – это не то место, куда можно ходить в грязных ботинках. Сейчас, в этот самый момент, я хочу, чтобы ты задала себе вопрос: не позволяю ли я кому-либо получить доступ к своему эмоциональному миру, не демонстрируя его осознанности? Не раскрываю ли я свою душу слишком рано, боясь, что если я этого не сделаю, он может уйти? Не объясняю ли я себя больше, чем я действительно ценю? Потому что если это так, то пришло время вернуться к себе, исходя из этого нового пространства, выбрать то, что Юнг назвал бы принципом индивидуации, то есть радикальное решение быть собой, даже если это означает, что некоторые никогда не смогут полностью вас понять. Это ваше лекарство и ваша защита. Помните, мужчина никогда не сможет полностью уважать женщину, которая не уважает свои энергетические границы. Но он уважает женщину, которая сохраняет свой центр, которая не отдается полностью тому, кто не продемонстрировал глубины, даже если он не может объяснить почему. Если эти первые слова тронули вас, сразу же поставьте мне лайк. Я пойму, я буду знать, что вы одна из тех душ, которые вибрируют на правильной частоте и готовы принять значительные изменения внутри себя. Второй фактор – ваш непреложный центр. Безмолвный след, оставленный человеком, который никогда не сбивается с пути. Когда ты не теряешь себя ни для кого, ты оставляешь неизгладимый след. Есть нечто, что ни один мужчина не может игнорировать, и это не имеет никакого отношения к твоей внешности, твоему обаянию или тому, насколько хорошим партнером ты можешь быть. Это невидимая сила, которую можно почувствовать, вдохнуть и запомнить. Эта сила – твой центр, и когда ты никогда не отдаешься ей ни ради кого, ты оставляешь неизгладимое эмоциональное впечатление. Да, именно так. Неважно, что он говорит, неважно, осознает он это или нет. Его подсознание регистрирует этот опыт как нечто иное, и, однажды испытав его, он уже ничто не удовлетворяет его так, как это, потому что нет ничего привлекательнее женщины или человека в целом, которая не теряет себя в любви, которая не забывает, кто она, только потому, что кто-то обратил на нее внимание, которая не становится тенью из-за страха быть покинутой. Я расскажу вам историю, которая прекрасно это иллюстрирует. Она была одной из тех женщин, которые, влюбившись, отдавали себя полностью, всем сердцем. Она изо всех сил старалась быть рядом, заботиться, самоутверждаться, но в этой чрезмерной самоотдаче она потеряла себя. Она отказалась от своих страстей, своих приоритетов, даже изменила свои духовные ритуалы, чтобы иметь больше времени для него. Что же произошло? Сначала он восхищался ею, но потом стал воспринимать ее как должное, словно ее ценность уменьшалась именно тогда, когда она отдавала себя больше. И она не могла понять, почему. Пока однажды, во время сеанса с юнгианским терапевтом, она не поняла, что происходит. Вы стираете себя, чтобы он выбрал вас, но уважение порождает противоположное. Осознание того, что вы остаетесь прочно укорененной в своем мире, что вы не разбиваетесь вдребезги только потому, что он не двигается в желаемом вами темпе. Именно это активирует бессознательное уважение. С того дня что-то в ней изменилось. Она вернулась к своей сути. Она начала ставить себя на первое место не из эгоизма, а из чувства собственного достоинства. И перемена была настолько очевидной, что ее бывший,
который к тому времени уже бросил ее, снова начал ей писать, но на этот раз другим тоном, с уважением, потому что что-то внутри нее больше не двигалось в поисках одобрения. Видите? Когда ты остаешься твердо стоящий на своем, даже если он не отвечает так, как ты надеялась, что-то происходит. Это не игра, а проявление энергии. Это ваше эмоциональное поле заявляет: «Я не предаю себя». Если хочешь войти в мой мир, тебе придется ему соответствовать. Я не понижу свою чистоту только для того, чтобы тебе было комфортно. И это, мой друг, он чувствует, восхищается, уважает. Потому что, когда женщина не согласовывает свой центр, она бессознательно учит мужчину, что она ему не мать, что она не для того, чтобы нести его эмоциональное бремя, что она не будет приспосабливаться к его нехватке, а, напротив, приглашает его подняться. Именно это и имел в виду Юнг. Индивидуация – это не отделение от гордости, это поддержание себя вне сознания. Это понимание того, что ваша целостность – это не то, что он может вам дать, а то, чем вы уже обладаете, и что, чтобы она сохранилась, ее нужно чтить. И вот ключевая фраза: когда вы настолько сосредоточены на себе, он не может не вращаться вокруг вас. Не потому, что ты им манипулируешь, а потому, что энергетически ты стала точкой опоры, и это непреодолимо для мужской психики. А теперь сделай глубокий вдох и посмотри на себя. Отдаляешься ли ты от своего центра, чтобы угодить? Сворачиваешь ли ты со своего пути, чтобы вписаться? Говоришь ли ты «да», когда все внутри тебя хочет сказать «нет»? Если да, то ты теряешь свою притягательность. Ты теряешь то уважение, которое приходит только тогда, когда кто-то видит, что ты любишь себя, даже в его отсутствии, даже в отвержении, даже в боли. Это безмолвная сила, которая преобразует связи и активируется не словами, а выбором. Небольшими, но осмысленными решениями, которые говорят: ты можешь прийти или уйти, но я не перестану быть собой только ради того, чтобы удержать тебя. И это послание, даже если он не до конца его понимает, трогает его, потому что сталкивается с ним и преображает его. Третий фактор – отпечаток вашего избирательного безразличия. Когда вас не все воодушевляет, другие начинают стараться завоевать ваши чувства. Существует невидимая грань, отделяющая обычного человека от того, кто становится одержимостью. И дело не в том, что он говорит, не в том, как одевается, и даже не в том, что он предлагает. Дело в чем-то более тонком, более проницательном, бесконечно трудновоспроизводимом, в вашей способности выбирать, кому доверить свои эмоции. Да, именно так. Потому что, когда вы не расточаете энтузиазм в каждом сообщении, не улыбаетесь при каждом знаке внимания, не обманываете себя поверхностными обещаниями, ваше присутствие начинает ощущаться как награда, а не как приобретенное право. И это полностью меняет динамику. Большинство людей распределяют свою эмоциональную энергию с пугающей быстротой. Сообщение с «Привет, красавица», и они уже чувствуют бабочек в животе, звонок ласковым тоном, и они уже представляют себе совместное будущее, полусказанная фраза «Я скучаю по тебе», и они уже бросают все, чтобы вернуться. Но те, кто порождает бессознательное уважение, не ведут себя так не потому, что холодны, а потому, что поняли истину. Их внутренний мир – это храм, и не каждый может войти и зажечь их свечи. Я расскажу вам историю, которая демонстрирует это с абсолютной ясностью. У одной женщины был длинный список отношений, в которых она всегда была той, кто чувствовала больше, отдавала больше, плакала больше, ждала дольше, пока не лишилась сил. Однажды, после болезненного расставания, она приняла радикальное решение, дала торжественное обещание никогда больше не дарить свои эмоции тому, кто не сможет их развить. Больше никакого машинального смеха, никаких пустых, как приятно, на пустые слова, никакого энтузиазма без взаимности. Прошло несколько недель, и появился мужчина. Красивый, уверенный в себе, обаятельный. И с самого начала он попробовал свои обычные стратегии: легкие комплименты, соблазнительные сообщения, спорадическое внимание, но что-то его сбило с толку. Она реагировала не так, как другие, не навязывалась, не спешила, не таяла. Она ответила с уважением, конечно, с добротой, естественно, но с энергией,
которая говорила: «Ты пока не особенный. Одно только твое внимание меня не возбуждает. Тебе придется показать мне нечто более глубокое». И это его тревожило, потому что это было не отвержение, не холодность, а чистое достоинство, своего рода внутреннее спокойствие, которое говорило: «Я доволен собой. Удиви меня, если сможешь, но я не сдвинусь ни на секунду». В результате Дэниел стал одержим, начал брать на себя обязательства, захотел узнать о ней больше, и впервые за много лет он почувствовал вызов, заинтригован, очарован. Понимаете? Эмоция, которую вы выбираете, это священная валюта, и если вы растрачиваете ее из страха показаться недосягаемой, вы теряете нечто гораздо более ценное, чем его внимание, вы теряете его уважение. Потому что уважение формируется, когда он видит, что вы не продаете себя за гроши, не радуетесь обещаниям, не переворачиваете свой мир ради красивой фразы, что ваша душа обладает фильтрами и проницательностью сердца. Мужская психология, и Юнг подразумевал это во многих своих работах, откликается на архетипы вызова, духовного покорения, трансцендентности. И женщина, которую трогает только подлинное, активирует этот импульс. Хотите, чтобы фраза запечатлелась в вашей душе? Силу вам придают не то, что вы чувствуете, а то, что вы решили чувствовать и для кого. И когда он видит, что получить доступ к вашим эмоциям непросто, он начинает спрашивать себя: что в ней есть такого, чего я не могу купить своими старыми трюками? И этот вопрос преследует его, преображает и заставляет подняться, если он действительно желает доступа к вашей душе. Итак, задайте себе этот вопрос: дарите ли вы энтузиазм тому, кто лишь сеет смятение? Дарите ли вы свои эмоции тому, кто даже не знает, чего хочет? Не позволяете ли вы небольшому вниманию сбить вас с толку? Если да, то вы недооцениваете свою ценность, и Вселенная, подобно ей, ответит вам на той же частоте. Но если вы решите с этого самого момента закрыть свой внутренний храм для переработанных эмоций и открыть его только для подлинного, цельного и глубокого, то приготовьтесь. То, что раньше игнорировалось в вас, начнет вызывать восхищение. И не потому, что вы изменились, чтобы угодить, а потому, что вы вернулись к себе. И тогда уважение перестанет быть борьбой, а станет естественным следствием. Четвертый фактор. Ваше присутствие не объясняет, не умаляет, оно просто ощущается. Когда вы перестаете объяснять свою ценность, он начинает уважать вас, сам того не зная. Наступает момент внутреннего пробуждения человека, когда что-то меняется навсегда. Это не предложение, не конкретный жест и даже не убедительная речь. Это безмолвная вибрация, которая начинает исходить изнутри. Преобразование настолько глубокое, что для его проявления не нужны слова. Энергия, которая не требует признания, потому что просто дает о себе знать. И именно она, эта невербальная энергия, порождает величайшее уважение, заставляет его взглянуть на вас по-новому, даже если он не может объяснить почему. Большинство людей тратят энергию на то, чтобы быть понятыми. Они оправдывают свои ограничения, объясняют свое молчание, рационализируют свою ценность, и все это, каким бы обоснованным оно ни казалось, имеет разрушительный побочный эффект. Оно растворяет тайну, а без тайны нет бессознательного уважения. Карл Юнг говорил, что все, что мы пытаемся объяснить через эго, теряет свою силу, когда исходит из души. И вы знаете, это правда, потому что то, что по-настоящему трогало вас в жизни, были не слова, а то необъяснимое чувство, которое некоторые люди оставляли в вас одним своим присутствием. Они не говорили вам об этом, не провозглашали, не оправдывали, они просто были. Подобно голосу, которому не нужно говорить, чтобы заявить о своем величии, человек, осознавший свою ценность, не нуждается в убеждении. Я расскажу вам правдивую историю, которая идеально отражает эту мысль. Она была психотерапевтом и обладала врожденной способностью устанавливать связь. Однако в личной жизни она постоянно чувствовала необходимость объясняться, чтобы ее уважали. Если она не отвечала на сообщение, она извинялась. Если она устанавливала границу, она подкрепляла ее речью. Если она уходила, она приводила длинные оправдания, чтобы не воспринимать ее как злодея. Однажды,
После сеанса с пациенткой, которая отражала собственные травмы, ее осенило. Ее воспитали так, чтобы она не беспокоила, не казалась эгоисткой, не была отвергнута. И этот сценарий заставлял ее чувствовать себя измотанной, невидимой и часто неуважаемой. Поэтому она решила измениться. Она перестала объяснять то, что было очевидно для нее, не из высокомерия, а из уважения к собственной энергии. И так она начала жить, исходя из этой новой внутренней оси. Если я чувствую потребность объяснить свое молчание, значит, я еще не исцелилась от потребности в одобрении. Если я чувствую потребность оправдать свои ограничения, значит, я еще не доверяю своему восприятию. Если я чувствую потребность убедить вас в своей ценности, значит, я еще не воплотила ее в жизнь. Это изменение, хотя и внутреннее, сразу же проявилось в ней. Окружающая обстановка. Мужчина, которого она знала несколько недель, который до этого колебался между близостью и отстраненностью, стал казаться более внимательным, более присутствующим, более вдумчивым. Не потому, что она им манипулировала, а потому, что, сам того не осознавая, он начал ощущать присутствие чего-то иного, женщины, которая не умоляла, не поправляла, не требовала внимания, а просто была рядом, полная, безмятежная, таинственно притягательная. И знаете, почему такое присутствие так поразительно? Потому что мужское бессознательное реагирует не на шум, а на порядок, на чувство безопасности, излучаемое человеком, который не выставляет себя на показ, которому не нужно заявлять «я достойна», потому что все в ее невербальном языке уже говорит об этом. И вот тут наступает самый важный момент. Каждый раз, когда вы оправдываете свое молчание, свои решения, свое время, свою дистанцию, на самом деле вы показываете, что все еще сомневаетесь в себе. Другой человек, даже если не может объяснить, чувствует это и начинает относиться к вам с условным уважением. Уважение будет предоставлено до тех пор, пока вы остаетесь последовательными, объяснимыми, добрыми и понятными. Но когда вы перестаете быть предсказуемыми, когда вы оставляете место для тайны, когда вы поддерживаете свои решения, не защищая их, наступает переломный момент. Ваше присутствие перестает быть чем-то, что они контролируют, и становится чем-то, что бросает им вызов. И это потрясает их, активизирует, мобилизует, потому что никто не может контролировать то, чего они не могут до конца понять. И очень часто уважение возникает именно из загадки, из того самого «я не могу это описать, но я знаю, что не могу с этим играть». В этом и заключается суть. Поэтому я оставляю вам несколько вопросов для размышления. Вы стремитесь к тому, чтобы вас поняли, или вы готовы к уважению, даже если вас не до конца понимают? Вы пытаетесь угодить, или вы готовы быть последовательными в том, что уже известно вашей душе, даже если это расстраивает другого? Вы требуете уважения или активируете то присутствие, которое не нуждается в нем? Помните, то, что по-настоящему уважаемо, не кричит, не объясняет, не умоляет. Оно просто поддерживает себя. И когда он почувствует все это в вас, он даже не сможет объяснить почему, но начнет вести себя по-другому. Не потому, что вы изменились ради него, а потому, что вы снова стали собой. И это непреодолимо. Пятый фактор. Вы уважаете себя своим выбором, и он чувствует это, даже если не выражает словами. Когда вы перестаете торговать своим покоем в обмен на его внимание, он начинает уважать вас молча. Знаете, какой один из самых сильных и незаметных моментов истинной трансформации? Это когда вы выбираете оставаться там, где вас уважают, а не там, где вы просто нужны. Это когда вы выбираете молчание, даже если это болезненно, потому что вы больше не готовы предавать себя только для того, чтобы угодить другим. Это когда вы начинаете идти к тем местам, где ваша душа расширяется, даже если отсутствие другого жжет вас внутри. Этот момент невидим для других, но он меняет все. Потому что, когда человек начинает уважать себя через свои решения не заявлениями или предостережениями, а реальным выбором, его энергетическое поле перестраивается, и то, что он когда-то терпел, теперь отвергается. То, что он когда-то оправдывал, теперь противостоит, и то, о чем он когда-то молил, теперь наблюдает издалека со спокойствием, вселяющим страх. И именно это спокойствие больше всего ценится мужским бессознательным.
То, которому не нужно доказывать, что все хорошо, потому что оно просто есть. И это бытие, испытываемое с уверенностью, потрясает его больше всего. Я расскажу вам историю, которая прекрасно отражает эту истину. У мужчины была глубокая связь с женщиной. Он говорил ей, что любит ее, но относился к ней как к запасному варианту. Отменял свидания в последнюю минуту, искал ее только тогда, когда чувствовал себя одиноким, и никогда не высказывал своих намерений открыто. Месяцами она пыталась понять его, говорила с ним с любовью, логикой, сочувствием. Пока однажды она просто не перестала говорить. Не из гнева, не из гордости, а с таким непоколебимым спокойствием, что он, сам не зная почему, начал чувствовать себя неловко. И это неловко проистекало не из того, что она говорила, а из ее выбора. Потому что уважение рождается не из аргументов, а из действий, которые говорят: «Это больше не соответствует моей ценности. Я больше не хочу, чтобы меня так любили. Это больше не стоит моего времени, потому что моя энергия священна». Когда Элла перестала оправдываться и начала, чтобы почтить себя, мужчина, хотя и не до конца осознавая произошедшее, начал ощущать нечто новое, не потерю какой-то женщины, а потерю присутствия, которое он раньше не ценил и теперь не мог забыть. И знаете почему? Потому что мужская душа взращивает уважение к тому, что заставляет ее противостоять себе. И мало что может вызвать более сильную конфронтацию, чем женщина, которая не предает себя даже ради любви. Это самая мощная энергия в мире, не та, что навязывает себя, а та, что не уходит из-за нужды. И в этом кроется главный секрет. Каждый раз, когда вы решаете остаться там, где вас не узнают, ожидая пробуждения другого, вы учите его подсознание, что вам не нужна честь, чтобы остаться. Но когда вы решаете уйти с достоинством, пусть даже тихо, вы перестраиваете его восприятие вас. Он может не говорить этого, может даже отрицать, но в глубине души он знает, он потерял что-то, что дается нелегко. Истинная самооценка проявляется в выборе, который ты делаешь, когда никто не смотрит, когда нет аплодисментов, нет зрителей, нет объяснений. И эта молчаливая последовательность – то, что вызывает величайшее уважение. Поэтому я оставляю вас с этими вопросами для размышления. Вы делаете выбор, основываясь на любви к себе или на страхе его ухода. Вы остаетесь там, где вас не чтят, чтобы не чувствовать себя одинокой. Или вы готовы доказать Вселенной и себе, что ваша душа не продается. Потому что, когда вы решаете больше не гнаться, больше не просить, больше не молить о любви, а воплощать ее изнутри, именно тогда он начинает уважать вас не за то, что вы сказали, а за то, о чем кричит ему ваше молчание. Итак, сама того не осознавая, вы становитесь той женщиной, которая оставляет след, присутствие, которое он не сможет заменить, сущность, которую он не забудет, потому что он никогда не умолял остаться, но когда он был рядом, он чувствовал себя как дома. Так что же на самом деле заставило его уважать вас? Это не было идеальным предложением, не было логичным и четким разговором, не было блестящим упреком. Это случилось в тот день, когда ты перестал искать, не стал ничего объяснять и просто начал жить на другой частоте, которую не нужно понимать, чтобы чувствовать. Потому что есть нечто, что мужская душа улавливает без слов, энергию того, кто больше не готов закрываться ради любви. И когда эта энергия активируется внутри тебя, не как акт мести, а как внутреннее возрождение, тогда происходит магия, которую нельзя увидеть, но можно почувствовать. Другие изменения. Иногда они возвращаются, иногда они вздрагивают, иногда они вспоминают тебя, но всегда уважают тебя, даже если не могут объяснить почему. Потому что ты больше не вибрируешь от пустоты, а от изобилия. Потому что ты больше не торгуешься о своей ценности, но вы воплощаете его в жизнь каждым своим выбором. Иногда определенные фразы не просто повествуют о чужом пути. Они проникают в самую суть, словно внутренний голос, давно ожидавший, чтобы его услышали. Это больше не стремление заслужить признание извне, это рождение внутреннего источника достоинства. Женщина, переставшая стремиться угодить, начинает излучать магнетизм. Та, что более не оправдывается, оставляет след, ощутимый даже без слов.
И та, что перестает отворачиваться от себя, становится живым воплощением присутствия, которое невозможно не заметить. Сейчас вы стоите перед выбором: продолжать стремиться быть понятой теми, кто вас не способен разглядеть, или же направить свое движение из того глубинного, священного пространства внутри, где уже царит уважение, даже в молчании. Если эти слова разбудили в вас истину, что дремала в тени, если они напомнили вам о вашей бесконечной ценности, подарите это послание той женщине, которая готова прекратить просить и вновь узнать себя как ту уникальную силу, которой она всегда являлась. Если это сообщение затронуло что-то глубоко в вашей душе, пожалуйста, поставьте лайк, подпишитесь на канал и напишите в комментариях: «Мне больше не нужно объясняться. Моя энергия говорит за меня». Так вы не только заявите о своем пробуждении себе, но и оставите наследие, которое может вдохновить других женщин, таких как вы. Желаю вам пути, наполненного достоинством, светом и истиной. И помните, тем, кто возвращается к себе, больше не нужно ни зачем гнаться. До скорой встречи, прекрасная душа!